Стук за стеной. Недавно с женой приобрели квартиру по очень выгодной цене, примерно на 40% дешевле ее реальной стоимости. Хозяин очень торопился с продажей, ссылаясь на то, что ему срочно нужны деньги. Мы поначалу сомневались, но когда посмотрели наше будущее жилье, то убедились в том, что все в порядке. Отличная трехкомнатная квартира с просторными комнатами и большой кухней. У нас был годовалый ребенок и планировали еще одного родить. Недалеко были школа и детский сад. В общем, инфраструктура хорошая. Въехав в новый дом, в первую ночь было все спокойно и уютно. Никаких странностей. А вот во вторую мы с женой проснулись от того, что наш ребенок громко плачет. Так как мне было рано вставать на работу, а жена находилась в декрете, то она пошла в детскую, чтобы успокоить малыша. Спустя какое-то время вернулась, но как только легла в кровать, то младенец сразу же зарыдал. Вздохнув, Маша, так ее звали, вновь встала с постели. «Не ходи, ложись, я посмотрю», — сказал я. Выйдя из комнаты, я направился в детскую, откуда раздавался дикий и очень громкий плач. Но как только открыл дверь и зашел к ребенку, то он резко перестал плакать. Меня это очень сильно удивило. Я подошел к кроватке, чтобы посмотреть на малыша. Странно, он спит. Это очень сильно озадачило меня. Уже собрался идти спать, вышел из детской и направился в спальню, как вдруг услышал вновь детский плач. Из-за этого я буквально влетел в комнату к ребенку. Но как только оказался там, то все сразу резко стихло. Я сел в кресло, находящееся в детской комнате. Просидел так 5 минут, но ничего за это время не произошло. Как только я начал проваливаться в сон, в чувство меня привел стук. Стучали в стену. Это разбудило ребенка, от чего он заплакал опять. Как только я подошел к кроватке, то он тут же успокоился и сразу же уснул, а стуканье в стены резко прекратились. «Что же происходит?» Не понимая, вслух сказал я, ведь самое странное было то, что стук раздавался в той стене, за которой находилась кухня. Взяв люльку, я положил туда ребенка и перенес его в нашу спальню, после чего спокойно лег в постель. Больше странностей в эту ночь не происходило, и мне удалось нормально уснуть. На утро я ушел на работу и кое-как не выспавшийся отпахал этот день. Возвращаясь домой, во дворе встретил свою жену с коляской. У нее был очень уставший вид. «Как дела?» – спросил я ее. Она рассказала, что пыталась утром немного вздремнуть, но каждый раз, когда засыпала, в стены стучали, от чего ребенок начинал кричать. И самое непонятное, что стуки раздавались за теми стенами, где были пустующие комнаты, словно это делал невидимка или призрак. Настала вторая ночь. Внутри как-то было реально не по себе от мыслей, связанных с этими стуками. Кроватку ребенка перенесли в спальню, чтобы далеко не ходить. Когда заснули, то нас снова разбудил детский плач. Мы с женой проснулись и вновь услышали стук, доносящийся из-за стены, за которой находился коридор. Долбили настойчиво и интенсивно. Я резко выбежал из комнаты, несмотря на страх в груди, чтобы проверить снаружи, но там ничего не было. Шум стих, как только я покинул комнату, а ребенок прекратил плакать. Вдруг раздались стуки в детской. Я пошел туда, но снова ничего не обнаружил. По моему телу проступил холодный пот и прошла дрожь, ведь удары доносились из кухни. Вы можете представить наше состояние с женой? Мы ночью одни в квартире с ребенком, кроме нас никого, а в стены стучат, да еще и в таких местах.
Если бы стучали соседи снизу или сверху, то звук был бы совершенно другим. А тут такое впечатление, что какой-то невидимка ходит по нашей квартире и стучит нам из-за стен наших комнат. Этот шум продолжался еще минут 15, после чего все стихло. На следующий день был выходной. Мы пошли гулять в парк с женой и ребенком. Там обсуждали эти стуки и предыдущего хозяина квартиры. Как говорится, вспомнишь говно, вот и оно. По дороге к выходу из сквера мы встретили того, кто нам продал эту проклятую квартиру. Он спросил, все ли в порядке, нравится ли нам наш новый дом, но мы ответили, что все хорошо. А вдруг у него такого не было или начнет говорить, что нам показалось, а с ним ничего такого не происходило. Но в глубине души мы его ненавидели за это. В третью ночь была жуть полная. Проснулись от того, что все стены гудят от ударов. Такое ощущение было, что вся квартира сейчас вот-вот развалится. Тут я не выдержал и позвонил другу с просьбой переночевать у него. Он приехал за нами на машине, немного недовольный тем, что я его разбудил, но когда зашел в нашу квартиру, то просто был ошарашен. Видели бы вы его лицо. Он ходил из комнаты в комнату, прислоняя ухо к стенам, щупая их ладонью с фразой «Не может быть! Что за фигня?» Спасибо в общем ему за то, что приютил нас на какое-то время. Оставаться в этой квартире нельзя, поэтому я решил потратить деньги, которые отложил на покупку машины, на новое жилье. Не лучше прежнего, но хотя бы что-то, лишь бы не оставаться в этом ужасном жилище. В тот же день мне позвонил бывший хозяин и все рассказал. Он просил прощения и предложил выкупить квартиру обратно, только у него не было полной суммы, на что мы воспользовались услугой жилищного кооператива, чтобы он смог выкупить ее у нас в рассрочку. Эта новость нас с женой обрадовала, но все равно было не по себе от того, что кто-то будет жить в этой квартире. Сейчас оформляем документы на покупку новой однокомнатной, а бывший хозяин встал в очередь в кооператив, чтобы выкупить у нас свою. Надеюсь, что он придумает, что делать с этим адским жильем. Если понравилась история, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставляйте свое мнение в комментариях.